Так, всем привет. Как всегда, трансляция в 19:00 по московскому времени каждый четверг. Трансляция началась. Я туточки. Что тут в телефоне пришло уведомление? То, что эфир начался. Запись останется, все будет сохранено. Сегодня мы говорим про сварку и не только, все что угодно. Как я уже говорил, каждую неделю, каждый четверг в 19:00 по московскому времени я буду проводить трансляцию. И запись будет оставаться. Пишите ваши вопросы. Сейчас поудобнее сяду. Опа. Вот так вот в позе лотоса буду сидеть. Оп, немножко настроюсь. Ну что, как у вас дела? Что нового? Водички попью. О, я смотрю, уже первые зрители присоединяются. Отлично. Как меня слышно, видно? Скажите, пожалуйста, напишите. Если видно хорошо, я надеюсь, что видно хорошо и слышно хорошо, то отпишитесь, пожалуйста, в чат. О, добрый вечер. ЖМК Олег. Приветствую, приветствую. Как я и говорил, кстати, запись. Да, я это уже говорил уже 10 раз. О, спасибо большое, что видно, слышно хорошо. Кстати, в Москве-то сейчас вечер. Хотя по какому времени? У нас сейчас сколько? 11 часов 4 минуты по местному времени. Как я и говорил, находимся мы в Мексике сейчас в путешествии. Плайя дель Кармен, берег Карибского моря. Слышно и видно. Хорошо. О, Александр, приветствую тебя. Александр, что нового? Расскажи, как дела? Ух ты, уже 4 человека смотрят трансляцию. Отлично. Я на этой неделе так и не сходил в магазин ЕСАП, в магазин Линдагаз. Все мимо него каждый день прохожу, все хочу зайти, там у них электроды, оборудование, там у них Lincoln Electric, также у них СИЗы, маски сварщика, что там еще, краги у них. Просто вот надо зайти с телефоном, там снять пару видео, написать, какой есть ассортимент, какие цены. Я так мельком смотрел, видел там много аргонников Lincoln Electric, но все, как сказать, непривычные аргонники, то, что если у нас 220 вольт розетка, то тут розетки, правильно говорить, то тут розетки 110 вольт, и они все, как сказать, другие, и это удивительно. На следующей неделе 100% схожу. Да, GMK Олег. Я сделаю на следующей неделе 100% схожу и сниму этот обзор, там, как я уже говорил, Линдагаз, там, Lincoln Electric, ESAP, там, всякие краги, маски, СИЗы, оборудование, там, полный магазин, все, что касается сварки. Просто все времени нет. Сделаю видео, запилю. Мне тоже интересно посмотреть, что там у них. Что еще рассказать? Когда, не знаю, там, хожу, гуляю по улицам, либо куда-то еду по делам, там, вижу, как местные сварщики работают, у всех оборудование, либо ИСАП, либо Линкольн. Вот все, что я видел. Тут его, дофига. Естественно, то, что и в Мексике, скорее всего, есть заводы, и в Америке есть заводы по производству этого оборудования. И тут оно очень-очень сильно распространено. Конечно, как сказать, квалификация местных сварщиков оставляет желать лучшего, когда я вижу то, что они на улице сваривают, не знаю, как в Ютубе, как в ТикТоке можно рассказывать, там где-то закрывают глаза, где-то вообще без маски, где-то там, не знаю, голые, без спецодежды, без робы. Хоть YouTube снимай, хоть ТикТок снимай, так как тут работают местные специалисты. Первый вопрос. Как отдыхается? Отдыхается офигительно, но есть вопросы. Вопросы в плане того, что жарко. Погода плюс 34 градуса. Мы, не знаю, там полдня сидим дома под кондиционером. Вот сейчас я его включил, сейчас он скоро включится, он там на автопилоте работает по температуре. Вечером ходим на море, купаемся, там загораем. Проблемы тут с питанием. В чем я имею в виду проблемы? Дело в том, что, как сказать, нет привычной пищи, которую мы едим. Тут только более-менее нормальные фрукты, овощи. Тут эти бурритосы, как там еще? Да
тут местная кухня, она очень острая, очень соленая, очень жирная, непривычная. Ну, я к такой кухне не готов. Я вот ем фрукты, овощи и что-нибудь такое, там проще, не знаю, сходить в магазин, купить каких-нибудь макарон, сварить, там тот же хлеб, он другой, та же вода, там, не знаю, другая. Ну, в общем, нужно найти лучшее место с такосами. С такосами тут тоже как бы хрень полная, если честно. Там, не знаю, во всякие местные кафешки заходили, ну, нигде мне не нравятся какие тут такосы, я не знаю, то они переперченные, то пересоленные, то сухая курица. Ну, готовят, ну, как сказать, культура еды, она тут ни о чем. Ну, вот это вот лично мое мнение. Везде бобы, везде курица и убого приготовлено, ну, невкусно, просто элементарно. Опять же, можно такос или буррито классно сделать, классно приготовить. Там, не знаю, как та же самая шаурма. Но тут что-то с этим проблемы. Тут до сих пор мы не можем найти нормальные, там, я не знаю, европейские какие-то, как мы ориентированы, нормальное питание. Приходится там покупать, либо самим что-то готовить. Теперь вопрос по поводу айваски. Александр, я уже ездил на айваску, и уже это было 3 дня назад, приехал я с церемонии айваски. Ну что, было круто, было офигенно. Я целую неделю готовился к этой церемонии. Была подготовка, то есть была особая диета. Это ни алкоголя, ни молочной продукции, ни мяса, ни секса, ни каких-то таблеток, которые действуют на головной мозг, ни сахара, ни жирного, ни... Ну, короче, там диета была вообще строжайшая. То есть я подготавливал психологическое и физическое состояние. Я там целую неделю ел только орехи и овощи, и там 2 фрукта. Ну, короче, после этого потом поехал на саму церемонию, мы приехали в джунгли, на айваску, всю ночь медитировал, 3 шота пил каждый час этой айваски. Ну, вот так вот. Я, конечно, сейчас тут не буду пропагандировать и рассказывать, это дело каждого, выбор каждого. Ну, мне понравилось, это измененное состояние я получил. И, ну, правда, запрос, который у меня был по айваске, я не нашел ответа, но нашел много что другого. То есть распаковка личности была большая-большая. По поводу измененки мне было не страшно, мне было как-то, ну, потому что я знаю, что такое измененное состояние. Я вот люблю холотропное дыхание, я люблю breathwork. И в этих практиках везде мы входим в измененное состояние сознания. То есть я знаю, что это такое. И в айваске, ну, как-то не было страшно вообще. Все было легко, все было нормально. Там, я не блювал. Многие там, у нас была группа 5 человек, когда мы в джунглях сидели, медитировали и пили эту айваску. Там кто-то блювал, кто-то, ну, у каждого там разные свои процессы были. То, что я в туалет бегал 15 раз, да, было такое. Но, опять же, круто было, круто. Я прям офигел от этого. Это опыт такой интересный. Я, кстати, видео записал на своем другом YouTube-канале про айваску и про сам опыт. И рассказал все более-менее подробно, как это проходило, что мы делали, как проходила сама церемония, какая она на вкус. Вот на другом YouTube-канале у меня есть видео 3 дня назад, оно уже вышло про айваску, про саму церемонию. Дальше. Охота домашних пирожков, оладушки, все такое разное. Да, охота на самом деле. Я уже сейчас думаю найти тут русскоязычные чатики, они тут есть, тут и продают и пельмени, и вареники, и там, не знаю, блины, вот прям нормальной пищи охота. Мы, наверное, не знаю, завтра, послезавтра пойдем в магазин, купим продуктов на борщ, дома сварить какой-нибудь борщ, рассольник, там что-нибудь, плов какой-нибудь сделать. Ну, то есть нормальной еды охота, той, к которой мы привыкли, потому что тут с этим проблемы. Ходили в магазин, нашли гречку. Если переводить на рубли, то стоит тут гречка килограмм, ну, примерно 1500 рублей. И что-то мы подумали, ну, как-то дороговато для гречки за килограмм 1500. Ну, тут, как сказать, тут же в основном бобы, фасоль, какой-то рис местный. Ну, короче, опять же, продукты тут так себе. Пельмени с мескалем. Тут есть хорошие кафешки, европейские, итальянские. Но, опять же, если мы говорим про цены, ценник тут, короче, Голливуд. И, там, не знаю, сходить поесть в кафе, ну, если на рубли переводить, нормально поесть, хорошей, нормальной еды, ну, там, 10 тысяч рублей, там, на двоих. И то ты там не будешь заказывать крабов, альмаров, там, каких-нибудь, там, я не знаю, кого угодно, лобстеров. Обыкновенная еда, ну, то есть вот тут десятка, сходить там, не знаю, в какой-нибудь Макдональдс или в Бургер Кинг, это там 5000 рублей. Если, опять же, мы сейчас все переводим мексиканские песо именно на рубли, на российские. Короче, тут, кстати, хочу сказать 4 таких
фактора про эту страну. Касается она электричества, воды, интернета и что еще четвертое это? Электричество, вода, интернет и... Ну ладно, сейчас дальше расскажу. Ладно, первое, по поводу интернета. Вот после Бали, когда мы приехали, я прилетел в Красноярск, и я подключил себе интернет 500 мегабит за 550 рублей в месяц. Ну, то есть скорость настоящая, и спид-тест показывал, и скорость была офигительная. Я просто соскучился по хорошему интернету, по хорошему качеству, по хорошей связи. Короче, вот 500 мегабит, 550 рублей в месяц. Это я платил в Красноярске. Тут стоит интернет, ну, примерно 40 мегабит, и то 40 редко бывает, а в основном 30 мегабит, там, 25 мегабит, 6 тысяч рублей. Ну, то есть разница, вы поняли, в Красноярске 550 рублей 500 мегабит, тут 40 мегабит 6 тысяч рублей. Это вот про интернет. Теперь про электричество. Если в Красноярске мы никогда не считали, да вообще во всех квартирах, в которых мы жили, там, я не знаю, ну, то есть для нас электричество в России это вообще, ну, фигня. Сколько там киловатт стоит? Там 2 рубля, 3 рубля, там, в зависимости от региона. Ну, то есть, там, не знаю, мы в месяц там в двухкомнатной квартире там 500 рублей платили за электричество на двоих. Ну, то есть для нас как-то, ну, блин, ну, это и фигня. Тут киловатт, если переводить, опять же, на рубли, около 20 рублей за киловатт. Ну, то есть вот кондер, который у нас работает целыми днями, он очень-очень много... То есть если мы в Красноярске, там, не знаю, или в Москве, когда жили, или в Питере, платили там, ну ладно, 800 рублей в месяц, и то это на всю катушку, мы там жгли электричество, никогда свет не включали, то тут мы платим около 10 тысяч за электричество в месяц. Теперь про интернет сказал, про электричество сказал, про воду. Как вот мы привыкли жить в России, то, что во многих городах России ты подходишь к крану и можешь попить спокойно воды из-под крана. То есть вода бежит чистая, питьевая, нормальная. И вообще есть понятие горячая и холодная вода. Теперь, если говорить про тут, что, во-первых, понятия горячей и холодной воды нет, и есть только одна вода, она средняя. Она не горячая, не холодная. Вообще в кранах нету подразделения горячая и холодная. А второе – это качество воды. Качество очень-очень плохое. Ну, то есть в этой воде, которая бежит из-под крана, максимум, что можно только мыться. Не мыть посуду, не знаю, элементарно готовить в ней нельзя, ни чайник в ней скипятить нельзя, потому что там такой осадок, там такой запах, там такая химия. Там, если ты собрался в кастрюле, берешь кастрюлю, наливаешь из-под крана воды, ставишь ее на плитку, кастрюля закипает, ну, вода закипает в этой кастрюле, и там просто таблица Менделеева, от нее так воняет, там такой осадок. Ну, то есть тут все пользуются привозной водой. Вот мы пьем чай, моем посуду, готовим только в воде, которая в бутылках продается. Ну, то есть для меня это дикость. Ну, как так? Воды нормальной нету. Вода только, которая бежит из-под крана, кое-как с ней можно помыться там только в душе. И то она очень жесткая, она очень с химией. Ну, короче, вот вода это просто вот. Дальше что еще? Электричество сказал, воду сказал, свет сказал. Бензин. Так, прошу прощения, что там в горло попало? Бензин. Что у нас в России? Сколько стоит бензин 95-й? Ну, примерно 55 рублей за литр. Там где-то 54 рубля, где-то 53, 92-й там около полтинника стоит, опять в зависимости от региона. Но если мы говорим про Мексику, тут бензин стоит 155 рублей. Вот мы брали машину, заливал я бензин 155 рублей за литр. Ну, то есть ценник в 3 раза дороже, чем в России. Короче, вот это охренеть. Если вот мы говорим про такие базовые вещи, которые каждого из нас касаются. Бензин, электричество, интернет, вода, тут с этим жопа. Все либо дорого, либо все очень-очень плохого качества. Ну, то есть, вот как жили мы в Москве, жили мы в Санкт-Петербурге, жили мы в Красноярске. Ну, для нас, для такие базовые вещи, как бензин, вода, электричество, интернет, ну, это как в порядке вещей. Тут же это роскошь, дорого там и так далее. Вот такая вот штука. А, еще про мобильную связь. Ну, что у нас там, не знаю, вот обыкновенная сим-карта, там в месяц, там интернет, сколько мы платим?
ну, 500 рублей, там какой-нибудь супер тариф, там, не знаю, 300 рублей в месяц, то тут около 4000 рублей в месяц. Это вот местная сим-карта. Это чтобы более-менее был нормальный интернет, звонки там и смски. В общем, вот такие вот ценники. Ладно, хватит про Мексику, теперь давайте про сварку вернемся. Какие пишите вопросы про сварку, давайте буду говорить, рассказывать, что интересно, про что рассказать. Фу, мы тут снимаем квартиру, однокомнатная, квадратов, наверное, ну, 40, я думаю. Ну, то есть одна комната и зал с гостинкой совмещен. Стоит это все на рубли, ну, и ванна с туалетом совмещенными. И стоит это все на рубли в месяц, ну, примерно 110 тысяч. Вот такие вот тут ценники. В Красноярске мы двухкомнатную снимали. Ну, по-моему, 25 тысяч мы платили, или 28 тысяч там с коммуналкой, со всем вместе взятым. То тут только сама квартира 110, плюс коммуналка, плюс, ну, примерно там 140-150 выходит. Вот такие вот ценники. Но это не потому, что какое... Так, вижу вопрос от Александра. Какое об оборудовании ПТК мнение? ПТК. Да у меня лично плохое мнение о ПТК. Вот честно, с кем я сталкивался, и с дилерами, и с конечными клиентами. ПТК это дешевый сегмент. Это, ну, грубо говоря, там ширпотреб. Это привезти самое-самое дешевое из Китая и тут в России продать. По техническим характеристикам, по качеству, ну, блин, это как, мне кажется, это гораздо хуже, чем Сварог, гораздо хуже, чем Аврора, гораздо хуже, чем какие-то там Foxwell, ПТК. У них тут точечные есть какие-то товары, потому что там работают пару, как сказать, менеджеров, пару руководителей, которые более-менее нормальные, которые завозят такой крутой и интересный товар, расширяя ассортимент в России. Но так оборудование в целом ширпотреб, которое часто ломается. Не знаю, приехать вот, опять же, когда я раньше работал в сварке, ездил много по городам, ездил по сервисным центрам специально. Мы там заключали договора с сервисными центрами и так далее. Вот приезжаешь в сервисный центр и смотришь, чего больше всего там с ребятами разговариваешь, какого оборудования, все завалено ПТК. ПТК. И как-то с частными, там, не знаю, лицами, те знакомые, которые у меня брали ПТК, ну, как-то мало кто был в восторге от ПТК. Что-то еще хотел про ПТК сказать. Ну, у них удобный дилерский кабинет, с ними удобно работать, адекватная связь, быстрая связь. Ну, то есть работать в плане, если бы у меня был магазин сварочного оборудования, я был бы торгующей организацией, и работать с компанией ПТК удобно, классно, все сделано, вот так вот. Отстрочки, условия, там, договор, доставки, вот все классно сделано. Но само оборудование, ну, мое мнение, ширпотреб. Опять же, есть гораздо лучше и чуть-чуть там доплатить. Это дешевый сегмент. Второй вопрос от Александра. Какие сейчас лучшие цена-качество расходники для аппаратов, зажимы, заземления, диффузоры и так далее? Качество примерно, наверное, у всех все одинаковое. Я бы лично, вот не знаю, опять же, был бы у меня вот магазин сварочного оборудования, занимался бы я продажами сварки, я бы поехал в Китай и сам лично съездил бы на выставку, либо на какое-то мероприятие, нашел бы поставщика и полвагона бы сам привез этой расходки с зажимов, кабелей заземления, держаков, всяких там переходников, кабелей, диффузоров, расходки. Вот я бы вот так бы сделал, вот серьезно. Либо, опять же, да сейчас у каждой фирмы, там, у Аврора, у Сварной, там, не знаю, тут же Кедр, Сварог, да у всех куча там, Фоксвеллы, там такой ассортимент расходки. Все примерно одно и то же. Ну, вот у Сварного там более-менее получше, они все-таки с брендами работают. Ну, я бы, вот, смотря про какой объем мы говорим, вот я бы лично поехал бы лучше в Китай, это окупилось бы гораздо
вообще лучше и дешевле было. Все, едешь в Китай, тем более сейчас там с визами более-менее, что там решился вопрос, групповые визы теперь можно делать, или там индивидуальные визы, что-то вот я какие-то новости слышал, ну, то есть как там послабления какие-то по визовому режиму. Да и вообще, на самом деле, китайскую визу не так сложно получить. Там 2-3 недели делов, и все, и виза готова. Поехал в Китай, познакомился, выбил условия, заказал полконтейнера всякой вот такой вот расходки, привез сюда и так далее. Потому что те фирмы, которые этим занимаются, естественно, они делают наценку там X5, X10 на именно такую расходку. А так, ну, блин, даже не могу сказать. Качество везде примерно одно и то же. Я бы больше рассматривал на условия работы с этими поставщиками. То есть, есть ли доставка, есть ли отсрочка, там, какой-то кредитный лимит, э, предоставляют ли они образцы, предоставляют ли они стенды, там, на испытания дают ли они всю эту расходку и так далее. Вот я бы вот так бы мыслил. И второй вопрос. Топ Well, Кедр, Велдестар. Топ World. Ничего не могу сказать. Ну, как сказать, топ World. Ну, что про них говорить? Ну да, проволока, да, оборудование, да, фирма, как сказать, там в Екатеринбурге, там несколько филиалов есть по стране. Но это не те объемы, это просто маленький торговый дом по сравнению с другими фирмами и не самые лучшие условия, не самое лучшее оборудование, проволока и так далее. Кедр, ну, блин, Кедр молодцы, ну, с их политикой расширяют ассортимент, вкладываются в маркетинг, в рекламу. Ну, их политика, то, что, как сказать, система бронирования там у них хромает, и какие-то серьезные проекты они сами все, как сказать, под себя подминают и сами все поставляют. А мелочевку брать у Кедра, да и так, может, не знаю, купил, продал и так далее. Велдестар, мир сварки, отличная компания, хорошая компания, знакомая мне компания. Worldstar очень мало референса, очень мало оборудования, очень мало, как так, есть сайт, есть красивые картинки, есть красивое оборудование, но как оно реально работает, там точные поставки, нет таких больших объемов, и я бы вот на данный момент я бы с Worldstar не связывался бы вообще, я бы другие бренды бы поискал. Там, не знаю, на складе я понятия не имею, сколько у них оборудования, но я не думаю, то, что у них десятками единиц оборудования, а, скорее всего, гораздо-гораздо меньше. И ассортимент не такой уж и большой, и тем более все прекрасно понимают, зачем они придумали этот бренд и зачем они его продают. Ну, то есть для дилерских продаж я бы с ним абсолютно бы не связывался с Велдстаром. Александр Пономарев пишет, Кемпи отличный держак. Отличные держаки, согласен. Я сам работал держаками Кемпи, и, блин, классные, сделаны хорошо, добротно, легкие там и так далее. Тут что не скажешь, Кемпи, они в этом плане молодцы, что и оборудование, что и расходка уделяют этому внимание. Дальше следующий вопрос. Александр Пономарев спрашивает, как насчет сварок Джасик? Да что, хорошее оборудование, нормальное оборудование, есть свои плюсы, минусы. Ну, опять же, понятие нормальное, хорошее, это понятие условное. Там, с чем мы его сравниваем? Мы его сравниваем там, с EVM, с Фрониусом, либо мы его сравниваем с тем же ПТК и так далее. Ну, как сказать, хорошее соотношение цены и качества. Но, как мне кажется, опять же, у Сварога очень много моделей, где завышены технические характеристики. У них, да, хороший маркетинг, они вкладываются в маркетинг, много выставок, рекламы, брошюр, оборудование. Ну, само-то оборудование, оно тоже дешевое, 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 одно из самых дешевых, там, капец. И, опять же, технические характеристики настоящие, которые вот берем мы сварочный аппарат сварок, подключаем его к осциллографу, к балластникам, проверяем у него ПВ, напряжение, ток, который выдает, напряжение холостого хода, другие характеристики. Ну, не те заявленные характеристики, которые написаны в шильдике, и те, которые есть реальные. Это, опять же, это не мое мнение, это много-много сравнений, там, независимых там, экспертов, экспертиз и так далее. Ну, блин, вот так вот. Сварог этим грешит. То, что написано по факту одно, а реальные характеристики, они другие. Дальше. Какое мнение насчет материалов свар-монтаж строй?
Блин, а вот хорошее мнение на самом деле. Опять же, вот с кем я работал, заводы, торгующие организации, кто с ними работал, Свармонтажстрой. Молодцы ребята, вот честно, наверное, молодцы. Что-то делают, что производят, свою проволоку, эту порошковую, там у них большой на самом деле ассортимент. Вот им бы маркетинга побольше, им бы объемов бы увеличить, им бы, опять же, это я сейчас, может, от себя говорю, а именно по качеству, да у них все окей. У них, как сказать, вот ничего плохого про Свармонтажстрой вообще не слышал, только наоборот положительные моменты. Это и крупные заводы, это мелкие мастерские, то есть адекватные ребята. Я бы с ними вот работал, вот серьезно. Опять же, был бы у меня магазин там, сварочного оборудования, либо я бы занимался сваркой, я бы с ними работал. Это хорошее, нормальное, как не оборудование, точнее, а хорошие, нормальные сварочные материалы. Foxwell, такой же уровень, как сварок. Ну, такой вопрос, на самом деле, очень простой и очень сложный, даже, наверное, очень сложный. Foxwell и Сварог. Сварог – это все-таки один завод, один бренд, ну, плюс аксессуары там с разных заводов. Foxwell – это просто название фирмы в России, у которых там 10-25 заводов, и каждой модели оборудования и заводы меняются каждую, не знаю, каждый месяц, каждый, там, не знаю, каждую неделю могут меняться. Тут надо не сравнивать, это, как сказать, разные бизнесы, разные политики. Структура Сварога, структура Фоксвелда. Примерно все одно и то же, но цель, но оборудование, но позиционирование, продажи, все немножко разное. Опять же, тут я бы по моделям, тут нет такого Foxwell хорошо, Сварог плохо, или Сварог хорошо, Foxwell плохо. Это нет, так неправильно. У каждого бренда есть свои модели, которые удачные, которые классные, соотношение цена и качество. У каждого бренда есть свой ассортимент, свои потребители, свой рынок. Там Foxwell больше в DIY рынке, вот, точнее, наоборот, Сварог больше в DIY рынке, у них больше там оборудования, и они нацелены, как сказать, ну, больше на такой, на сегмент, там, 200 ампер плюс-минус, ну, то есть там аппараты однофазные и что-то такое дешевое, массовое, там, за счет объемов берут. Если мы говорим про Foxwell, у них, как сказать, много задач, они закрывают именно промышленным, опять же, оборудованием, которое реально работает на заводах, и это нормально. Так, мне только что перевел Александр М. Александр М. Ничего себе. Александр М. Блин, вспомнить бы. Селлер. Это случайно не ты, Александр? У меня просто вылетела сейчас из головы твоя фамилия. Я просто сейчас смотрю, мне донат пришел. 5000 рублей. Если это ты отправил, то ты. Спасибо большое. Вот это вот я понимаю. От души. Сегодня на эту сумму я тут смогу себе купить чашечку кофе. Спасибо большое на самом деле. Благодарю. Блин, у тебя же... Вот я после этого стрима сейчас зайду и посмотрю твою фамилию. У меня она просто вылетела вообще из головы. Я помню, у тебя на М же фамилия. Ладно. Хорошо. Дальше. Иван пишет вопрос. Чуть попозже я тебе напишу в WhatsApp. Иван Чистюхин пишет вопрос. Приветствую, Сергей. Расскажи про аппараты ТИК Хугонг. Хугонг. ТИК аппараты. Да что про них сказать? Хорошие аппараты, опять же. Ну, вот мое личное мнение, у Хугонга больше, мне больше нравится и как-то больше технологичнее. Это аппараты полуавтоматы. ТИК у них, ну, вот 500, 500 АСДС, да, офигительно крутой. Ну, 200 АСДС, вот, ну, как-то не особо мне заходит, если честно. Хорошо зажигается дуга, хороший осциллятор китайский мощный, который пробивает на 3-4 миллиметра. Ну, не знаю, вот как-то вот мне больше у Хубонга нравятся полуавтоматы и ручная дуговая сварка и плазма. Тиги как-то... Тут дело в том, то, что, естественно, у Хубонга в Китае и по всему миру там есть офигительные тиг-аппараты, там, как сказать, с крутейшими характеристиками, но дилер в России, ТСС, привозит не все модели и привез только одну модель.
которое, ну, есть и получше оборудование. Вот опять же, если мы сейчас говорим про ТИК, про Хугонг, да, он классный, да, он хороший. Ну, блин, не только Хугонг ТИК аппарат. Я бы сейчас, если бы у меня была бы задача купить аппарат ТИК на 200 там, АСДС, переменка, постоянка, я бы рассмотрел Гроверс, Фламу бы рассмотрел. Что еще бы я рассмотрел? Сварог, может, последнюю модельку бы глянул. Да, на самом деле нет. И у меня вот сейчас просто вылетело там из головы вот, там брендов, а сейчас дофига классных брендов, там 200-х АСДС там аппаратов, там Тритон бы, может, рассмотрел бы. Ну, если мы сейчас говорим про китайское оборудование. Хугонг бы тоже бы, естественно, рассмотрел. Тут бы я еще также рассматривал вопрос близости сервисного центра, вопрос цены, вопрос условий, там доставка, кто за это платит, где можно прийти посмотреть, пощупать, потрогать это оборудование, есть ли демозал, адекватность продавцов, там, они продали тебе аппарат и забыли, помогут ли они тебе его включить, настроить, может как-то по видеосвязи связаться, не знаю. Ну, как-то вот я бы так бы рассмотрел. Слышал, что существует два крупных производителя сварочных аппаратов – Риланд и Джасик. Они делают аппараты многим брендам. Так ли это? Конечно, конечно. Ну, во-первых, так, Александр, смотри. В Китае около, ну, не знаю, по последней статистике, которую я смотрел, там больше 500 заводов сварочного оборудования. И что значит крупный? И что значит там Риланд? Вот если мы берем, допустим, Хугонг и Джасик, то это небо и земля. Хугонг, он там, ну, не знаю, там в 100 раз больше сам завод по объемам продаж, по объемам оборудования, чем Джасик. У каждого завода китайского есть свой сегмент. У каждого завода, ну, это как автомобили. Там я просто приведу пример. Вот у Джастика свой рынок, у них аппараты такие-то, такие-то, они делают то-то, то-то, модели такие-то, такие-то, и под брендом Джастик продается оборудование по всему миру. У Хугонга же у них не только есть сварочное оборудование, это роботы, это станки, это плазма, это автоматизация, роботизация, там оптоволокно, там много-много-много всего, это ЧПУшки различные. И в Россию лишь малую часть завозят Хугонг. Ну, то есть Хугонг там, он, не знаю, ну, в топ-3 в Китае точно входит. Опять же, по какому критерию мы мерим, по какому критерию мы сейчас говорим? Оборудование, которое поставляется на внешний, точнее, на внутренний рынок Китая, либо на внешний рынок по всему миру, это в объемах, в денежном эквиваленте, либо в количество моделей оборудования. Ну, то есть, грубо говоря, Джасик просто элементарно, он больше выпускает оборудование именно в количестве, но по деньгам он гораздо-гораздо меньше, и, как сказать, чем там тот же самый Хугонг. Риланд, ну, это среднячковый завод, он там не такой большой, громадный, есть заводы гораздо-гораздо больше, чем Риланд там и так далее. Риланд там, ну, на самом деле, это простецкий стандартный завод, и каждый завод в Китае выпускает оборудование под другие бренды, и это нормально, и тут ничего такого нету. Каждый, как сказать, там, не знаю, вот пришел тебе заказ, вот у тебя есть завод сварочного оборудования, тот же Джасик, тот же там, не знаю, Риланд, тот же там Хугонг, тот же там другой. И пришел к тебе заказчик там, не знаю, с Болгарии, с США, с России, принес чемодан долларов и говорит, так, мне нужно оборудование, там 500 моделей того-то, 500 моделей того-то и 500 моделей тигов. И все, там, как сказать, собирается какой-то тестовый вариант, создается модель, создается бренд, и на этом заводе все это изготавливается, собирается, продается. Послезавтра пришел новый заказчик там, с чемоданом долларов, там, обсудили условия, обсудили оборудование, которое нужно сделать, и все, этот завод изготовил спокойно и продал. И также этот завод, как сказать, многие заводы изготавливают не только под своим брендом, в китайские заводы, да и не только в Китае, это вообще по всему миру такая практика. Ну и для других, естественно, брендов. О, как, так, сейчас Александр Селлер. Какие еще в Китае есть заводы наподобие Golden Bridge? Наподобие Golden Bridge. У Golden Bridge есть своя специфика. У них офигительные черные сварочные материалы. Что я имею в виду? Это обедненка, полировка, флюс самый простой и электроды. Там аналог УК-46 и Т-50. Вот их хиты, и которые, как сказать, их
самые-самые крутые модели, где соотношение цена-качество, они прям вот в топ попали. Если мы говорим про аналогичные заводы, Bridge, естественно, Bridge, тот же самый завод, не Golden Bridge, а просто Bridge. Если мы говорим про спецматериалы, то я бы другой там завод рассмотрел. Китайский, вот который сейчас активно в России продает там алюминий, нержавейку, они только выходят на российский рынок, они сделали много наксов, они вот именно по спецматериалам, это вот нержавейка, алюминий, что-то там хромоникелевые сплавы, латунь, там пайка и так далее. Вот что еще кроме Golden Bridge в Китае? Бридж. Опять же, смотря, Александр, про что мы говорим? Про объединенку, про черные материалы, либо там про спецматериалы. Так, Андрей Коновалов. А ты сварщик или торговый представитель? Хороший вопрос, Андрей Коновалов. Я и тот, и другой. Объясню. Дело в том, что я сварщиком проработал лет, наверное, 6. У меня есть 5-й разряд по ручной дуговой сварке. Я хорошо свариваю полуавтоматом. У меня есть НАКС, СК, НГДО, МО там и так далее. Я 4 года работал или 3 года на трубе, на северах, то есть там все фирмы, там, не знаю, Газпромнефть, Роснефть там и так далее, вот именно трубник. Также там, ну, аргон-дуговой сваркой владею, там не так хорошо, но более-менее владею. И все-таки я не торговый представитель. Дело в том, что я сейчас никак не связан со сваркой. Я просто около 5 или 6 лет работал в различных сварочных компаниях, занимал различные должности, развивал в России много брендов по сварочному оборудованию, по сварочным материалам, по сварочной химии, по тренажерам и так далее. И прекрасно знаю этот рынок и все, что происходит. Вот так вот. То есть я и там, и там. Но сейчас я со сваркой никак не связан. То есть я не работаю на кого-то, я не свариваю сам у себя в гараже, не работаю там в какой-то торговой компании, не лоббирую какой-то там бренд и так далее. Мне на это все пофигу. Я просто, как сказать, рассказываю, делюсь своим опытом, там, знаниями и чисто, ну, как сказать, без... Мне похеру вообще. Ну, как сказать, вот что есть, то есть. Что нравится, то и говорю. Что знаю, то и говорю. Там, по своему, опять же, опыту. Так, ладно. То есть стараюсь быть объективным. Дальше. Александр Стеллер спрашивает, что думаешь об Академии Сварго? Академия Сварго. Если мы сейчас говорим про обучение, да, молодцы, но опять же в России есть там пару фирм, которые там аналоги. Это Russian Welders Team там, и так далее. Ну, хотя там все на самом деле топ-сварщики, они там все взаимосвязаны, все по кругу работают там, и там все друг друга знают. Если мы говорим про оборудование и про саму фирму Академию Сварго и про Вадима, ой, даже не про оборудование, ну, у них как бы материалы в основном. Оборудование, они как бы, как сказать, они там завязались с китайским оборудованием, даже не с китайским оборудованием, с местными производителями. Сейчас либо под своим брендом будут продавать, либо уже продают, либо там, как сказать, вот именно там российское оборудование, короче, продвигают и так далее. Сама идея у них крутая, но, опять же, у них то же самое, как я бы их поставил в пример как компанию, допустим, «Мир сварки». Вот если мы говорим про сварку, объясню, что я имею в виду. Вот если Foxweld, если Сварог, если Хугонг, если Аврора, эти компании развивают свой бизнес за счет дилеров и помогают торгующим организациям, сварочным магазинам, всем кем угодно. Да, они работают с частными клиентами, безусловно, но очень-очень мало. То вот компании такие, как Мир сварки, такие компании, как Сварго, они все-таки пытаются выйти на конечных клиентов и работать сами с конечными клиентами. Естественно, тут есть свои плюсы и минусы. То есть, что я имею в виду про Сварго? В плане дилерских продаж, ну, то есть особо каши с ними не сваришь, как мне кажется. Процент, который они дают на свои сварочные материалы, дилерскую скидку, она маленькая, зарабатывать не так сильно они распространены, не так сильно они много вкладывают в рекламу. Они больше в себя вкладывают. Вот они в себя, в свой бизнес, да, они вкладывают, они молодцы. Для себя они делают круто. Но чтобы продавать их сварочные материалы, тем более они там, по-моему, сейчас с Индии привезли всякую расходку. Ну, то есть они именно все делают для себя. Опять же, это их модель, она не хорошая, не плохая, окей, это их путь и так далее. Ну, их материалы, опять же, ну, электроды, там, аналог, ЛБ-52У,
Ну, как бы аналог так себе. Там, то, что они с Оливером там работают, свой бренд Михалыч там, они для себя все делают. Вот для себя они молодцы. А в плане, не знаю, раскручивать их бренд, с ними работать как-то, условия они херовые дают, не такие хорошие, как хотелось бы. Популярность у них не такая большая, и они не особо вкладываются в рекламу, в развитие. Они все зацикливают на себе. Все делают так, чтобы как можно больше им зарабатывать. Опять же, это бизнес, это нормально. Цель любого бизнеса – зарабатывать деньги. И тут ничего такого нету. Вот я бы, вот честно, с ними бы не работал. Я бы с другими брендами бы работал и, как сказать, продавал, продвигал бы там, не знаю, развивал бы, не с ними. Хотя ребята отличные, ребята молодцы, много что хорошего делают, там, как сказать, популяризируют сварку в России, участвуют в различных фестивалях, проводят различные мероприятия. Там, ну ладно, это их история. Вот в плане продаж я бы с ними не работал, ну его нафиг. Почему так мало продукции Текман в России? Александр Пономарев, хороший вопрос. Вот как раз я и занимался Текманом. Один из моих брендов, которых я развивал в России, это Текман. И вот теперь, отвечая на твой вопрос, почему так мало продукции Текман в России? Ты правильно говоришь, мало на самом деле. Завод Текман, ассортимент у них, просто там, не знаю, гигантский, просто офигительный. Там позиции СИЗов, масок, там всего чего угодно, различных аксессуаров, приблуд. Кстати, если мы зайдем на их официальный сайт, там на Текман, на китайский сайт, на английский сайт, вообще специфика китайцев такая, то, что на сайте очень-очень мало информации, очень-очень маленький там ассортимент. Весь ассортимент они полностью тебе присылают в переписке, там, когда ты с ними лично там общаешься и так далее. Ну, как сказать, там, по почте, по WhatsApp, там, не знаю, неважно. Вот у них ассортимент просто гигантский. А в России там всего продается, сколько там, 8 моделей масок. Или там 7 моделей масок, там, каких-нибудь аксессуаров, там, вот так вот. Хотя бренд там, просто мировой, просто гигант. У них куча всего, опять же. И тут, как сказать, первое, дело в том, то, что Текман-то в Россию продает очень-очень много, не только через Рутектор, официального представителя Текмана, под своим именно брендом, я имею в виду сейчас про маски, про сварочные, но и также под другими брендами, потому что Текман очень много продает сварочных масок со своими светофильтрами для других брендов, и, вы, наверное, их прекрасно знаете, там, короче, у нас в России много сварочных масок, где есть светофильтры Текман. Ну, то есть Текман-то свою прибыль получает. Они продают не только Рутектор. Рутектор просто продает как официальный представитель и бренд, как сказать, и сварочная маска Текман, и светофильтр Текман, и расходка Текман. Все как бы оригинальное. Но также Текман продает очень много своей продукции в Россию под другими брендами. Вот конкретно там примеры и так далее. Кстати, директор Текмана живет в Сан-Диего, в США. Тут недалеко от мексиканской границы. Вот так вот. Это просто так. Мы просто через 2 месяца, думаю, может, туда съездим. Так, ладно, дальше. Следующий вопрос. Есть познание по алюминию, электротехническое оборудование, делаем шину варить. Какой аппарат посоветуешь от 5 до 12 миллиметров? Блин, Андрей, я честно, как сказать, я не экстрасенс, нужно более подробно. Алюминий, электротехническое оборудование, делаем шину варить. Какой аппарат посоветуешь? Хрен его знает, что там под вашей задачей. Хрен его знает, что это за шина и какие у нее, как сказать, качества к сварному шву. Наверное, все-таки аргон дуговая сварка. Когда мы говорим там от 5 до 12 миллиметров, как, опять же, мне кажется, естественно, за один проход это все не сделать, несколько проходов делать. Какая производительность? То есть проволока ER4043. Опять же, можно и полуавтоматом варить. И я много ездил по предприятиям, мы много поставляли сварочного оборудования, когда я еще работал в различных компаниях, которые занимаются сварочным оборудованием, полуавтомата именно для сварки алюминия. И у нас-то была фишка там и так далее. Там мы сваривали и 12 миллиметров за один проход полуавтоматической сварки, именно сварка алюминия. Там были и спецрежимы, импульсный режим был двойной импульс, там различные другие режимы. Блин, вот теперь уже более-менее ясно. Полуавтомат, проволока 40-43, 5-12 миллиметров. Я бы вот сейчас, на данный момент, как бы я сделал? Не знаю, вот, допустим, я завод, у меня есть задача сварить там алюминий, как только что ты описал. Во-первых, что есть поблизости, какие дилеры? Я бы каждому дилеру нарезал бы образцов
и отправил. Я не знаю, я отправил бы в Хугонг, я отправил бы там в Рутектор, отправил бы во Фрониус, я отправил бы в EVM образцы и сказал: ребята, а заварите-ка мне качественно вашим полуавтоматом, снимите видео, как вы это делаете. Ну, то есть у вас на производстве нарезал бы образцов, отправил бы в эти фирмы, либо пригласил бы, сначала бы отправил, если бы кто-то не захотел, в Чебор бы тоже бы отправил, если бы кто-то не захотел там сваривать, пригласил бы к себе на производство, пригласил бы там всех производителей, ну, таких, кого вы там в данный момент рассматриваете, пусть к вам приедет, там, не знаю, Фрониус, Рутектор, Хугон, Кедр, Чебора, да кто угодно, и пусть на, как сказать, на вашей площадке, на вашем производстве, на вашем месте сваривают, вы только предоставьте там, как сказать, образцы и проволоку, пусть при вас сваривают их оборудование, и там уже выбираете, у кого лучше цена, у кого лучше условия, какая там гарантия, какой там ремонт, какие есть там, не знаю, запчасти. Я бы вот так вот поступил бы, ну, не знаю, вот лично мое мнение, я бы рассматривал бы многих и всех бы, в данный момент я варю обычным полуавтоматом. Понял то, что, конечно, тут нужны не импульсом, конечно, тут гораздо лучше, гораздо, как сказать, эффективнее применять импульсные режимы, спецрежимы, там, ту же самую, может, синергетику. Ну, то есть, блин, качество сварного шва будет гораздо-гораздо выше. Сама структура, сама внешний вид, хотя, не знаю, важен он там, не важен, сама производительность, ну, то есть, сами элементарно даже настройки, там, не знаю, все от этого зависит. Предложи своему, как сказать, пригласи, короче, всех производителей сварочного оборудования, которых ты знаешь. Пусть к вам приедут, либо отправьте ваши образцы по всем сварочным фирмам, которых вы знаете, и пусть вам предоставят видеоматериал. Ну, сейчас так многие делают. Там, деловыми линиями отправляете образцы там куда-нибудь, не знаю, в Хугонг, либо в Кедр. У каждой компании есть демозал. Пусть они берут телефон и все это снимают на камеру. Режим поставили такой-то, такой-то там и так далее. Свариваем при тебе сейчас твои там образцы. И после этого вы такие: так, у этих нормально получилось, у этих вроде нормально, у этих вообще ни хера не получилось. Ну и там уже сами уже выбираете, смотрите и так далее. Внешний вид на высоте, не сомневаюсь в качестве. Ну, опять же, тут все, как сказать, дело все в квалификации. Мы прекрасно понимаем то, что можно, там, как сказать, в сварке, вообще вот мое личное мнение, там, если мы говорим про оборудование, то, наверное, неважно, какое у тебя оборудование, там плохое, но хорошее, там, не знаю, процентов 80, наверное, зависит от квалификации сварщика. Если у тебя плохое оборудование, но если ты профессионал, ну, ты сваришь офигительный классный шов, выполнишь те задачи, которые ходишь, и на плохом, там, убогом оборудовании, без синергетики, без импульсных режимов, в нормальном, там, не знаю, в мануальном, в ручном режиме все настроишь, как тебе надо, там, скорость подачи проволоки, напряжение, длину дуги, там, отрегулируешь, там, не знаю, правильно поставишь горелку, все эти вещи все сделаешь, качественно все сделаешь. Даже если у тебя там, как там часто бывает, там самое офигительное оборудование, какой-нибудь Фрониус там с технологией TMC, там двойной импульс, там, не знаю, холодный перенос металла. Если там низкая квалификация сварщика, ну и он там ни хера не сделает, и будет там корявый сварочный шов. Ну, то есть, как всегда, все дело в квалификации. А если хорошее офигительное оборудование, плюс нормальный, хороший, грамотный сварщик, который понимает вообще, что он делает, у него есть опыт, и он сваривал, там, или даже не сваривал, ну просто, блин, у него рука набита, он разбирается в вещах, то, конечно, там получится кайф. И скорость, и качество, и там закрытие задачи и так далее. Потому что у нас, как всегда, очень, блин, в России, как сказать, экономят на кадрах. Платят, к сожалению, мало хорошим специалистам, мало квалифицированным сварщикам. Вот так вот. Фух. Так, Александр Пономарев задает вопрос. Можно ли сейчас купить нормальный аргоник АСДС за 100 тысяч для разных задач алюминий, нержа? Да, можно. Я бы, опять же, смотря где ты находишься, я бы нашел... А что бы я бы нашел? Да, конечно, можно. Опять же, сейчас, как сказать, советовать какой-то бренд, говорить, можно купить. Опять же, и понятие такое, как сказать, ну, сейчас просто будет игра слов. Нормальный аргоник. Что значит нормальный аргоник? Ну, Сибирь. Понял. О, тезка, Сибирь, я тоже из Сибири. Ну, сейчас только не в Сибири. Сам родился и жил в Сибири долгое время. Да можно купить. Надо, мне кажется, отдельный стрим какой-то по самый стандартный такой. Гроверс, Новосиб. Блин, Новосибирь, да, Гроверс.
Нормальный классный аппарат, 200 аргонник, АСДС. Алюминий, нержавейка справится с задачами, нормальный, хороший вменяемый сервисный центр, нормальный. Ты правильно, Александр, написал, чтобы сразу не ломаться. И я поддерживаю. Вот я бы тоже себе взял бы, если бы я находился там в Новосибе, Гроверс. Честно, даже я когда, ну, блин, мне вот сейчас там спрашивают, не знаю, там кто-то пишет старых знакомых, там еще что-нибудь. Я советую там вот Гроверс, Лама, Хугонг, там, смотря где человек находится, смотря что он, какой у него опыт там и так далее. Отличный вариант. Нужен топ. Тут, наверное, так же самое, как в автомобилях. У каждого производителя автомобилей, у каждой модели автомобиля есть свои плюсы и минусы. Невозможно создать идеально, там, идеальный седан, чтобы он всех устраивал, чтобы у него все было самое лучшее, или там идеальный, там, не знаю, пикап, либо идеальный там какой-нибудь, э, там, не знаю, джип там. Ну, то есть у каждого производителя есть свои плюсы, минусы. И опять же, это нормально. Кому-то что-то нравится, кому-то не нравится. Кому-то нравится Audi, кому-то нравится BMW. Вот BMW мне вообще никак не нравится. Вот мне нравится Audi. И следующие автомобили. Был у меня автомобиль только Audi. Вот серьезно. BMW, Mercedes не моя история. Российский автопром тоже не моя история. Хотя были веселые времена, когда первый мой был автомобиль пятерка ВАЗ-2105, механика. Как я там на ней ездил, как она ревела, когда я 70 км в час еду по трассе, она орет, я не слышу музыку, я вообще не слышу, что происходит, надо было беруши одевать. Да, это все правильно, Александр, говоришь. У каждого производителя есть удачные модели. И вот про Гровер с 200 АСДС, вот конкретно тому пример. Ну, это реально, да, блин, аппарат, который, не знаю, продается. Да какой продается, который использует большое количество людей, отзывы только там, не знаю, ну, большинство количества там положительно ломаются, они, конечно, ломаются, все оборудование ломаются. Все сделано, соотношение цена-качество классно. Там, там стоит хороший э, осциллятор, который пробивает там, ну, примерно там 4 миллиметра. Надежное оборудование, классное. Я вот сейчас не помню, где они эту модель делают, на Хайзоне, либо на ВТЛ. Как насчет Ресанта, в общем, мнение? У Ресанты свой бизнес, у Ресанты свое направление. Если смотреть, опять же, по количеству, вот у нас в России есть там бренды Гровер, Сварог, Аврора, там раньше были Кемпи, там ЕВМ, всякие Фрониусы и так далее. Вот если все эти вместе взятые бренды взять и взять Ресанту, то Ресанта в России больше всех продает, чем вот эти вот все бренды вместе взятые. Ну, как там было раньше, когда смотришь там по таможенной статистике, сколько завезли, на какую сумму, какое количество оборудования, бренда Ресанта и других там производителей Foxwell, Сварог, Аврора, там Фрониус, там какой-нибудь там все что угодно. Ресанта продает там, ну, на чуть ли не на сотни миллионов долларов. Ну, короче, там пипец, сколько они заводят, сколько продают. У них свой путь, у них путь DIY, у них путь самого дешевого такого сегмента оборудования. Естественно, они с поставщика, со своих заводов в Китае выбивают там максимальные условия, потому что они такие объемы поставляют в Россию. И, ну, мне Ресанта не нравится. Вот честно, вот я от Ресанты блювать от нее охота. Пару раз работал этим оборудованием и на северах, и там, не знаю, где-то там чисто случайно. Ну, не нравится оно мне. Оно, на мой взгляд, Ресанта. Опять же, что мы понимаем под нормальное оборудование? Если нужно раз в год заварить забор на даче, да и Ресанта пойдет. Она, блин, ну, если что-то уже чуть-чуть побольше нужно делать, то я бы Ресанту бы. Вот лично я бы себе Ресанту бы никогда не купил. Вот серьезно. Хоть на дачу, хоть раз в год, хоть что, ни полуавтомат, ни аргонник, ни маску Ресанту, тем более, ни ручник Ресанту. Никогда. Ресанту, ну его нахер. Мое мнение такое. Ну что, спасибо большое всем за просмотр. Запись останется, чат останется. Через неделю встречаемся с вами все так же, каждый четверг в 19:00 по московскому времени. Всех благодарю, кто смотрел, всех благодарю, кто поставил лайк, кто писал комментарии. Большое спасибо Александру Селлеру, который сделал донат 5000 рублей. Сейчас ему напишу в WhatsApp. Ну все,
Кстати, не забывайте про донаты. Я оставил карточку, реквизиты, можете перевести столько, сколько хотите. Под этим видео все есть в описании к ролику. Все, спасибо большое. Через неделю с вами встречаемся. Рад был пообщаться. Пишите комментарии. Всего доброго. Пока. Спасибо.